Да. Ну, получается, Руслан проиграл там За выход в финал И потом проиграл Утешевку Седьмое место где-то И, и Зет Кадыров пятым стал И Асанов Асан пятым стал Пока вот такой день О, Будем смотреть, что завтра будет Последняя схватка за третье место. Да, тут затянули. Да, вот Сейран судит на ковре, блин. Поэтому ждем его. Блин. На трех, на трех. Тут же турнир еще как бы был, понимаешь, полдня турнир шел, а потом полдня мы тут уже три весовые Накладно, конечно нормально просто чуть оружие Ничего, видишь, пока так. Да. А, ну так все на турниры просятся к нам в Крым, так что нормально надо раскочегаривать, всем удобно будет в Симферополь приезжать.